О чем беседуешь здесь? Да так. О чем придется? Ну, придется об истории. Всякие... Чего придется? Об истории. Об истории? Да. Ну, хорошо. Какой вот период истории вас интересует? Любой, лишь бы вы книжечку читали. Какую вы книжечку читали по истории, кроме учебника и художественной? Попробуем от этого оттолкнуться. Книгу я больше лекции слушал, если честно. Ну слушай, какие лекции вы слушали, кого? Ну Клим Саныча Жукова там, я не На знаю. На какую был. тему? Професс... Последнюю слушали. А. Клим Саныч. Последняя тема Клим да. Саныч, это получается гуситские войны, религиозные войны в Европе угу. и, и вот значит это смутное время в России. Угу. Понравилось? Вообще прям отлично. Какой вывод для себя? Джон Шемякин, если честно. Извините, что ты делаешь? Джон Шемякин понравился. Он про, получается, Петровское время. Вот, значит, бунт Стрелецкий бунт, получается, вот царевна, Софья. То есть, ну вот все, вот это Меньшиков. Вся вот эта история. Что не все так однозначно на самом деле. А однозначно было как? Да не, не никогда не бывает однозначно, что ты боеться однозначно. Все так хорошие. однозначно, однозначно кто писал? Ну некоторые говорят, что вот, знаете, вот однозначно все. Вы читали такого автора Бориса Кудин? Борис Акунин, да, историк по образованию, но он пишет художественное произведение. Да, у него билетристика. Вот его мнение, допустим, вот про Ивана Грозного, что там, да, вот ему поставили памятник, я не помню уже, где говорит. Вы вместо памятника кол воткнули, да, там. Типа это однозначно, да, вот такой негатив. Ну, у него персонаж. оценка такая, потому что не имеет права, ну, вот, как да. историк, на То есть... эту оценку. Не, ну имеет, конечно, то есть, но ну, ну, это его мнение. Но мое мнение, что это не все так однозначно, что а, все неоднозначно. Плохое. Но я понял. Да, то есть нельзя никакого персонажа нет. рассматривать там только вот с одной стороны. Негативной точки Я понял. А что позитивного можно сказать об Иване Грозном? Об Иване Грозном, ну у него есть определенные достижения, например, а, присоединение нет. Казани, и и Казани. А, то есть захват чужой территории как бы есть позитивное. Ну как захват? Расширение собственных территорий получается. Расширить и... собственные территории можно только захватив чужую территорию. Ну, получается как бы захватив чужую, присоединив ее к себе, то есть ну, она уже становится не чужая, а собственная. Ну да. То есть, и там как? население она становится, оно не чужое, да. оно собственное. Конечно. Вот. Соб... Когда, то есть, когда карманник залезает в чужой карман, берет деньги из чужого кармана, конечно, они уже собственные его стоят. как бы я согласен с вами. Вот смотрите, а если вот ситуация такая вот с Казани и с Астрахани, там жили вот эти осколки, получается, Золотой Орды, да? И они нападали на Россию и сжигали несколько раз. А Москву. Россия не нападала ни на кого, она мирно жила. Ну как, это фе феодальное средневековое государство. Ну, как так Польша соответственно жила, как, и Россия как, нападала на сильнее. эти осколки, и осколки Просто, нападали. Сильнее, тот и все, тот и захватит. Все, Право сильного, правильно? Момент, в определенный момент времени могла сильнее оказаться Польша, и мы бы сейчас все говорили, не знаю, по-польски. Наверное. Так могло получиться в истории. Так в позитивным есть захват чужих может... территорий, я понял. А еще что позитивного у Ивана Грозного? Что в Ване Грозном позитивно? Устроил нормальные чистки всяких э, нормальные допустим, чистки. непонятных людей, в тонус привел. То есть, Каких ну, целом, непонятных? Понял. А можно поподробнее? Курбского там ну, не, успел, того доп... не, не успел повесить, да? Кого не успел повесить? Ну, Андрея Курбского, переписку Курбского с Иваном Грозным читали или слышали об этом когда-нибудь? Не помню, если честно. Понял. Много информации. Так кого он ну, там перерезал? Но ну, были такие прекрасные люди, которым выделили деньги. И вот знаете, что вот военный поход ну, это целая история. Это еще... То есть Апричнина вот это позитивная вещь. Перерезали рыбу. Опричнина? Нет, я не про Апричнину. Но а вот, про допустим, что? поход на Казань. Вы, вы, давайте я вам договорю. Смотрите, вот Казань, да, она далеко от Москвы. Чтобы до туда доехать, нужны лошади, потому что машин еще нету, правильно? Этих лошадей нужно кормить. Вот людям выделяют на это деньги. То есть, к тому моменту, как царское войско подъезжает к определенному этапу, да, там уже должны стоять хорошие, откормленные, свежие лошади, они тянут пушки, правильно, там, везут обозы. А были такие нормальные люди, которые эти деньги присваивали себе вместо хороших лошадей, там, худых. И однажды, вот поход на Казань сорвали. Такие прекрасные люди. Негодяйские. И что с ним негодяи. надо было делать? Наверное, им надо было орден дать. Наверное, на Казани не надо было ходить, что далековато до Казани. Ну, в смысле? Ну, это объективная ну, история. Ну, смотрите, вот у нас есть такая страна США. История объективная, вот они совершенно верно. А ну, вот наша оценка ну, субъективная. Хорошо, для вас, вот для вас захват страна. чужих территорий при любой ситуации это позитивное да, да, для явление. Всех, для всех. Для, для всех, всех такая всех. ситуация. Для всех. Для любой страны. Любой захват любой. чужой территории есть прекрасно. Вот у укра... вот Украины была бы возможность, она бы захватила тоже чего-нибудь. Но у нее нету такой возможности. Нету, к сожалению. Нет. И мы не хотим ничего захватывать. Ну, вот а зачем Потому вы что захватили их... часть Украины? как чтобы надо, нам чтобы нужно надо. Чем вам? Чтобы что? А, вам нужнее чем нам. Вам ну не правильно. То есть, захват... Любой захват в любое время явление позитивное. Если есть возможность захватить, вы захватываете. Я вас понял. Объясните, да? зачем США захватили Гавайи? Гавайи зачем захватили США? Ну, ну американцы нет. негодяйские негодяи. Я как бы здесь э, с вами согласен полностью. Но точно такие же негодяйские да. негодяи есть московиты, которые захватили Казанское Астраханское ханство. Как бы у меня нету двойных стандартов, в отличие от вас. А, то есть, а, смотрите, а кто не негодяй? Вот в мировой истории хорошо выяснили. Мы с вами не говорим об Иване Грозном. И с вашей точки нет, да зрения... Нет, мы Не-не-не. И с вашей точки зрения, захват чужих территорий как бы нормально. Но я вас понял. Но это защита государства. Ну, конечно, а есть, защита. И ну, не, не вопрос. Конечно, защита. Ну. Я ж с вами вот не знаю. Вот она стала больше. Ну, вот конечно, это защита. Зона. А то, как бы какая-то Украина огромная, страшная, вооруженная, до зубов угрожала маленькой беззащитной России. Конечно, надо было защищаться. Я согласен с вами. Ну я смотрю, вы, вы, вы так тоже, вот так вот, знаете, витивато, знаете, подходите. Вроде как про историю, а хотите вот свои какие-то внутренние обиды рассказать на России. Внутренних обид у меня нет. Я с вы вами говорите, на одной волне. Захват чужих территорий прямо, всегда прекрасно. И если бы Украина имела Возможность захватить Россию, это было очень хорошо. А если бы мы имели возможность развалить ваше государство и стереть лица земли, это вообще было бы прекрасно для Украины, правильно? Ну, вы так вы этим занимаетесь? Подожди, вы согласны с этим? Ну, ну с вашей позиции, да? Видите? Нет, с позиции одинаковая. Что вы говорите? Я Моя позиция, нет, я не хочу, чтобы мою страну развалили. Нет, вы же говорите, что захват чужих территорий это правильно и это защита. Поэтому я не говорю, и что я... это правильно, это предсказуемо. Нет, вы так и сказали, что это правильно, это позитивно. Я сказал, вас спросил, какие позитивные... позитивно. Посмотрите, возвращаю вас к началу разговора. Я вас спросил, что позитивного вы можете выделить в Иване Грозном. Вы начали с захвата да. Казанского и Астраханского царств. То есть вы да. четко обозначили, что То это есть позитив. вот угроза нападения на Москву. Она правильно, купила. вот Позитивно. угроза нападения Москвичи на Москвичи вот, вот лайки ставили. Да. Они были очень довольны, что их не будут больше жить. Совершенно верно. Прекрасно вот, же. Да, и захват России, там части Белгородской области, Курской, Воронежской. Это хорошо и прекрасно с точки зрения Украины. Правильно же? Вообще правильно. Вот. Сколько я же говорю, умрет, я все вижу на одной волне же я с вами. Любой захват чужой территории это правильно и прекрасно, потому что это как бы защита. Соответственно, Гитлер вообще умничка и молодец. Он захватил пол Европы, он защищался, отдвигал границы от Берлина. Ну я же правильно вас понял? Ну нет, у Гитлера как это нет. Подождите, если Иван Грозный захватывал чужие территории, он молодец и позитивно мы определяем да. это дело. А когда Гитлер отдвигает границы от Берлина и захватывает чужие территории, был там планос, не было планос, это тоже правильно Гитлер делал. Нет. Если бы Польша разница. еще не рыпала, а Вот как а сейчас осталось... живут в Казани, как сейчас живут люди в Астрахани и как по живут где-то в Австрии. Нет, понимаете, тут Когда принципиальное я... явление. Не, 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 не. Да мы, мы говорим не о последствиях, мы говорим о фактах. Нет, мы говорим о последствиях. Нет, пока мы, мы как говорим. Раз говорим о последствиях. Нет, это вы говорите, а я говорю о факте. Да, а вы не хотите говорить о последствиях. Факт захвата чужой. Посмотрите, факт захвата чужой территории. А. Ивана Грозного. Да. Вы видели, выделили вы? Как позитивное, позитивное явление. Ключ, да? Совершенно да, верно. Да. Я с вами согласен. Точно да. так же, факт захвата чужих территорий Гитлеров тоже есть явление позитивное. Почему нет? Ну, потому что. Почему? Потому что Иван Грозный не устраивал геноцид. Серьезно? Он не вырезал Серьезно. дворян? Боярские роды не вырезал. Я вам еще раз говорю. Казань не один было Подождите, при захвате Казани не вырезали. Геноцид, геноцид и чистки это разные а, вещи. Геноцид, У нас сейчас в стране нет а, чисток. Иван Грозный делал чистки. Это молодец, не Американцы негодясь, негодяи, такая... они захватили Гавайи. Я с вами на одной волне. Иван ну, Грозный хорошо. делал чистки, это молодец, а геноцид это как да. бы уже плохо. А если бы Гитлер а делал бы только, только чистки, это ну, у россиянина все так время... Гитлер все делал чистки, он сколько евреев уничтожил? Значит, в Австрии, когда Иван Грозный делал чистки, Я это молодец, Стельман, а когда Благо, Гитлер Цветлин, делал Карл чистки, Лидер. так это как а. бы плохо. Я ничего смотрите, понятия не могу. Вы смотрите, вот есть государство, вот США. Там а вот государство есть, США негодяйское государство. государство оно Гавайи захватило Без я на вашей стороне неинтересно, ну уходите говорю, я буду говорить, вы будете говорить вы говорите, я говорю, по очереди нет, так я же пытаюсь понять обиду, что если обид, Иван Грозный делает чистки вас если никакой России, обиды на Россию. Вы делаете геноцид да и чистки убеждите. в Украине. Это абсолютно все правильно. И если бы мы ну, делали среди вас геноцид и чистки, это с нашей точки зрения было бы все правильно. Ну, я, я так понимаю. Ну, или, как? Ну, еще раз, еще раз объясняю. или России геноцид. можно делать чистки и геноцид, а другим нельзя. Россия не делала геноцид ни одного народа. А, 15 народов я Сталин не вывез мест своих прошивания. Иван Грозный не делал а куда чистые указания. А вывез 15 народов? Какие эти 15 народов? Э, Давайте, крымских татар, западных украинцев, да. западных белорусов, да. эстонцев, да. латышей, литовцев частично. Карачаевцев, да. чеченцев, ингушев, немцев по Волжии, да. и еще где-то так. Не вывозил никуда, не было Мне вот, знаете, прекрасно нравится вот эта вот певица у вас есть, Джамала. Вот она Подождите, от там... Говорю, да когда, давайте, когда вот Сталин, вот когда этого, сталин делал сталин этнические стал. чистки, он же ж молодец, да, как и да. Иван Грозный, правильно? Вот смотрите, это внутренние дела смотрите, страны. Это внутренние это дела, это ваша страна, Советского совершенно Союза. верно. Мне хочется узнать Но. ваше мнение. Когда Иван Грозный во внутренней политике убивает десятки, так. если не тысячи, там врагов, он молодец, потому что он чистки делает. Когда Гитлер убивает э, каких-то врагов, как он считал, евреев, это негодяйский негодяй. А Иван Грозный и Сталин молодцы, потому что это внутреннее дело. Отвечать уже можно, да? Вы да, уже не перебиваете? Да, пожалуйста, попробуйте. Ну вот смотрите, еще раз объясняю, это внутренние дела государства, так. причем феодального государства. Так. Вот мы а феодальное Сталин государство. феодальное государство? Нет, Иван Грозный, вы не Ну, Иван Грозный да. делал чистки в феодальном да. государстве. Он молодец. Да. Конечно, молодец. Так, а, а если вне феодальном государства? стойте, стой, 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 давайте я вам договорю. Вы много говорите. Вы мне позвольте сказать, нет. Говорите. О. Хорошо, у нас был такой замечательный человек, Карл 9. Э, во Он вырезал 30 тысяч гугенотов. Он негодяйский Есть, негодяй. Э, не, ну вот он, то есть, или он смотрите, молодец? есть я понять не могу. А, он современник Ивана Грозного. Вот, вот он и я же Б. негодяй об этом. или молодец. Я не говорю, что он негодяй, я не говорю, что он молодец. Нет, он я не могу. вас. государства. по на нашему разговору. Когда я вас попросил Но выделить вы позитивные сказать, что стороны. Позитивные стороны. Я вас попытался попросил, я чтобы вы выделили я позитивные, позитивные есть стороны. Вот, есть такая вещь, что политика. И вы да сразу. Пошел ты нахуй, и сразу. <свят> ты сам туда пойдешь? Там место тобой занято. Начитался. Я разумею, что в средневековье все так делали. Но тогда и все негодяйские негодяи, либо все молодцы. Но когда Иван Грозный, это внутренняя политика, завоевание Казанского ханства и Астраханского ханства почему-то стало внутренней политикой, как бы, хотя это внешняя политика. Коротше, чувак запутався із прапором, отут, оте, там, от там, як видно, прапор Радянського Союзу і закрите обличчя, Сразу зрозуміло, що то дуже грамотна людина, суперграмотна людина. Ой, і як такого не перебивати? І не дай Бог, ви там напишете, що я йому рот там закривав, і я негодяйський негодяй. не, не гадяй. Напишіть, я вас забаню, к чортові матері всіх отих таких, які над схваткою питаються бити. Над схваткою. Здравствуйте, Виталий. Привет. Привет. О а чем сегодня общаетесь? Вы задаете один и тот же вопрос, как и, и вопрос, я. Я всегда, как общаюсь, как я. Я об всегда общаюсь об истории. Об истории? Да, у вас вопрос какой-то есть. Да, у вас вопрос какой-то есть. По истории? Не, по физике. А, вот. Не, по физике. Да. Вот, вопрос такой. Это, расскажите, пожалуйста, про так называемый Львовский погром. В июне 41 года, 1941 когда во Львов вошли когда немецкие во Львов, войска, в Вир... начались еврейские начались погромы, вирма, организованные, организованные, организованные немцами. немцами. В них принимало, в них принимало местное участие население. местное население. Это была реакция Это на была то, реакция что когда реакция, отступали когда советские войска из-за Львова, из Львова, они большую они часть большую э -э как это в язни, ну, как это, это по-русски, те, которые русские, в тюрьмах сидели, они расстреляли. Когда немцы пришли, я спасибо. И когда немцы пришли и открыли пришли, эти и тюрьмы, тюремные и камеры, и население Львова, увидело людей со споротами животами, расстрелянными, и так дальше. То эмоции перехлестнули. И вылились, в еврейские, И вылились погромы. еврейские погромы. Это было очень удобно для немцев. А бандеровцы участвовали в этом? Бандеровцы, бандеровцы? Могли, ну, участвовать, могли участвовать, участвовать на, личной на личной основе, никакого приказа, никакого ни Бандеры, приказа, ни, его ни, Бандеры ни его окружения. Вы об этом погроме нет. нет. А то есть они по вашему действовали без Если сверху, да, вы... Указания Если вы... Сейчас не при... покажите при... какой-то приказ, хоть какой что-то, что что которое аргументирует вашу мысль, что, мысль, что, что члены Бандеровского движения что принимали, что принимали что участие по по указке. Погрома Я по с удовольствием, ваш, Я аргумент с удовольствием ваш аргумент выслушаю. Не, я вам еще, я вас Нет, спрашиваю. я просто. вам отвечаю, Нет, что, я не отвечаю что не было. А если вы покажете какой-то вы... документ, что какой было, это... я, я вам. Не... Свои я свои слова не... обратно. Я вам еще покажу не буду. Я вас интересую, просто интересно. Я вам ответил, ответил. не попросил бы вас найти какой-то обратный какой документ. документ. Да, я вам ничего не доказываю, я вас спросил. Не это замечательно. Нет, просто... вы, ничего не вы ничего не доказываете. А то постоянно я вы пытаетесь мне что-то доказать. доказать. Не, я просто вас спросил. Да я понял, что вам ничего не докажешь. У вас нет этом... доказательств. Пожалуйста, доказатель, доказатель. пожалуйста, предъявите. Я с удовольствием. Нет, это не в этом дело, что у меня нет доказательств. Ну, тогда сам иди смотреть. лесом. Уже. Зачем ты, мне, вообще... ты мне надоел уже. Просто надоел. Предыдущая передача, он с пеной у рта мне что-то пытался доказать. От. Тут вже він успокоївся, він вже только спрашуває і вже нічого не доказує. Тому що знає, що треба щось доказати. Е, є канадський історик Джон Полхімка, який спіною у рота уже років 20, якщо не більше, доказує про те, що там приймали участь члени Бандерівського руху у Львовському погромі. Е, Йому 150 раз вже українські історики і інші історики написали, що, можливо, приймали участь в цьому погромі члени ОУН Бандерівського, ну, на індивідуальній основі ті, які були антисеміти, які піддалися цій емоційній е, ситуації, коли побачили спороті оці животи, розбиті голови, розстріляних дітей і так далі. От, то вони могли приймати участь. Він же питається е, довести, що був якийсь там накаси, це Б там організували і так далі. Ну всяку дурницю в даному випадку фаховий історик Джон Пол Хімка намагається вже десятки років довести, а воно не доводиться. Ну, як казав, ото Іван Степанович, плюс ну, не можна впіхнути, не він там уже і по фотографіям намагався довести, що це ну є ж картотека деяких членів ООН, і є фотографії е, оцих масових погромів. Він намагався звести, що ось фотографія цього члена ООН співпадає, начебто з цим обличчям, і так далі. Ну, воно все не спрацьовує абсолютно. Оце е, перекидування вини з нацистів. Навіть не з вермахту, а з нацистів, які влаштовували єврейські погроми, на українців, а безпосередньо на членів ОУН. Ну воно не впіхується. Ну ніяк. Хто хоче почитати, є. Куча статей Джона Понахпола е, на цю тему, і є куча статей. Відповідно у відповідь аргументована. Є сайт у нас Історична Правда, де головним редактором є Вахтан Кіпіані, який служить зараз в Збройних силах України. І от там на цьому сайті цю полеміку можна спокійно знайти. Вона декілька років ішла ця полеміка, і частина цієї полеміки була на сайті Української правди. Не української правди, вибачаюсь. На сайті історичної правди. Сайт Історична Правда редагується Вахтангом Кіпіані. Хто може, підтримайте цей сайт, бо він тримається на добровольчих засадах. За гроші наші з вами. От. А цього я вже трошки заспокоїв. На чому общаєшся? Обо Давай об истории пообщаемся. Какую книжечку ты последнюю читала по истории, кроме учебника и художественной? Никакую. Так ты же обо всем общаешься. Ну, конкретно, наверное, ну вот поехали нет? об истории общаться. Тебе зачем это надо? Ты сказала, что ты общаешься обо всем. Я предлагаю тебе историю. Ты отказываешься. Значит, не обо всем. Или все-таки ну, обо всем? Пусть будет так. Как? По не обо всем. Не обо всем. О чем тогда общаешься? О многом. О чем конкретно? Ну, конкретно слушают украинца всякую дичь. Э, задай вопрос, чтобы украинец тебе ответил, а ты определишь, дичь это или нет. Слушаю. Ну, у меня нет вопросов к вам. Как это нет вопросов? Я ж тебе не могу дичь сказать, потому что ты мне вопрос задать не можешь. Задай вопрос, я ну, тебе отвечу как... дичь какую-нибудь. А ты хочешь сказать, что я задаю вопрос? Я ничего не, не хочу сказать. Вопрос. Задай вопрос, а я тебе дичь какую-то расскажу. Так а я, мне не надо задавать вопросы, чтобы для этого а, мне сказали дичь. дичь, хорошо, украинцы копали Черное море. Тебя устраивает, эта дичь? Там не по не делали. Вот ты ж, куда ж ты делалась такая?